Витаю, дороженьки, с вами Ян Калка, как и всегда, и незапланированный обзор на бренди. Обзор грузинского бренди Сараджишвили VSOP, он же 8-летний. Куплен в магазине 7 пятниц за 61 рубль сегодня. Это приблизительно 18-19 долларов, ставлю вверху, сколько это в пересчете на доллары, на российские рубли. Дата розлива 15.06.23. Сегодня я его открыл и, как вы понимаете, должен был его дегустировать через неделю нормально, но случилось кое-что. Итак, давайте начнем. Откроем. Дышать я ему давать не буду. Почему, расскажу позже. Итак, внешний вид. Упаковочка, красивая коробка из плотного картона. Желтый, золотой, с черным, лаконичный, без вот этих армянских кренделей цыганских. Классная упаковка. Тут вопросов к ней нету. Коньяк сейчас нальем. Бутылочка, довольно простецкая. Пробка, прессованная корка и пластик. Итак, давайте по порядку. Грузинский коньяк Сараджишвили VSOP, возраст 8 лет. Изготовлен из выдержанных коньячных спиртов среднего возраста не менее 8 лет, произведенных в Грузии, выдержанных в дубовых бочках. Бла-бла-бла. Так, состав. Выдержанный коньячный спирт среднего возраста не менее 8 лет, вода питьевая мягченая, сахарный сироп, сахар, вода, пищевая добавка, краситель, сахарный колер, один простой, Е150А. Стандартный, в принципе, состав. Обязательно здесь я вам укажу. Импортер ООО «Винный дом», Республика Беларусь, проспект Победителей 103, помещение 8. Изготовлен то же самое мы видим и на контратикетке, то есть производитель у нас Сараджишвили Грузия, а импортер в Беларусь ООО «Винный дом». Я до этого снимал Сараджишвили пятерку, которая разливается в Минске, поставил двойку из-за спиртозности и невнятного вкуса. Я пил Сараджишвили VSOP раньше, более того, я пил, сталкивал лоб в лоб в баре VSOP с XO, я пил VS-ку, и поэтому я хотел сделать нормальный обзор на, как мне казалось, и кажется, в принципе, хороший, один из лучших коньяков по цене-качеству Сараджишвили VSOP. Потому что VS-ка у нас стоит 50 рублей, а VSOP 60 рублей. XO-шка уже стоит почти в 3 раза больше, 160-170 рублей. То есть XO-шка неоправданно дороже, много дороже, чем VSOP. И честным путем я хотел снять обзор. Более того, на Рождество, на православное я хотел его еще и бахнуть. Как раз должны были гости прийти, я думал подтягивать именно вот этот коньячок. Но, обратно же, важно, я подвел к вам, не знаю, видите ли вы, увидите, дата розлива 15.06.23 года. В общем, я сегодня купил это. И офигел. Сейчас я перенюхаю, но перенюхивать смысла нет. Да, перенюхивать смысла нет. Покажу, возможно, ножки, цвет. Честно, давайте так. Я хотел его вылить. Но я не вылью его только потому, что если вдруг на заводе Сараджишвили, потому что когда я поставил двойку Сараджишвили 5-звездным, было куча комментариев о том, что вы там разливаете у себя в Минске. Что вы за говно разливаете, Сараджишвили самый крутой коньяк. Так вот это говно разлито не в Минске. Это говно разлито в Грузии, на заводе. Корона, кстати, тут есть. Почему говно? Потому что это абсолютно ужасно сивушная дрянь. Я боюсь ее пить. Я вот пригубил до этого. Сивуха. Здесь хвосты. Здесь плохой дистиллят. Товарищи грузины. Вы настолько уверены, что белорусы... Я понимаю, что белорусы могут не отличить
нормальный коньяк, нормальный дистиллят там от ненормального дистиллята, бочку от небочки, хорошую бочку от нехорошей бочки. Но лить в премиальный, а это премиальный в SLP, премиальный свой коньяк, откровенную сивуху, грязную, вонючую дрянь, вы за кого вообще нас держите? Поэтому эта дрянь, это не заслуживает ни единого балла. Я спустил в воздух 20 баксов. Еще раз повторяю, ООО «Винный дом», либо Сараджишвили, либо заступники этой дряни, которая разлита под белорусский рынок. Если вы хотите опробовать, что здесь, отправить на экспертизу и так далее, прошу вас в телегу, там я вам дам свои контакты, дам попробовать. Что за ужас вы шлете нам? Это невозможно пить. Это будет выливаться, но я специально, повторюсь, я это не буду выливать. Здесь дегустировать нечего. Я не собирался это записывать, но первый нос так открыл, понюхал, хотел дать ему подышать. И вот специально записываю, чтобы успеть к 1 января. Возможно, выложу это видео 30-го, 31-го, возможно, 29-го, чтобы белорусы успели, увидели это видео. И ни в коем случае не покупали этот, с позволения сказать, коньяк, разлит, напомню, 15.06.23 к Новому году. Не ставили эту дрянь на праздничный стол. Вот, в принципе, все, что я хотел сказать. И еще раз повторюсь. Я пил Сараджика, ВС, SLP, XO. Эта дрянь не имеет никакого отношения к тому, что я пил. Во-первых, смотрите. Даже по внешней части. Вот, видите, вот, налепочки вот эти вот. Вы где-то клеили их, как вы клеили, где вы их клеили, как вы их клеили. Дальше, контр-этикетка. Криво наклеена контр-этикетка. Паленка, я уверен, что в Беларуси не может быть паленки. Акциз я снимал, я записывал на видео, как я это раскрывал. Акциз был, акциз белорусский. Уже причем новый акциз, не бумажный, а прорезиненный. Абсолютное неуважение грузинов к белорусскому рынку, белорусам, к нам, как потребителям. Делаю вывод. Ни единого Сараджишвили не будет на этом столе. Единственное, если будут какие-то целевые донаты и так далее. Сараджишвили для меня закрыт. Это параша, полная параша. Вы можете рассказывать сколь угодно долго, что это под белорусский рынок, это под что... А я где живу? Я где нахожусь? Я покупаю ваш грузинский розлив. Я не покупаю его дешево, я покупаю его за $20. Я должен где-то в дьюти-фри ехать его покупать. Это ваш розлив. Ваш грузинский розлив. Поэтому еще раз, Сараджика больше на этом столе нет. Если кто-то под сомнением мои слова как-то ставит, то прошу в гости, в телегу, там давайте свои контакты, либо я свои контакты дам, отправлю на дегустацию и так далее. Это ужас. Надеюсь, успею это выложить. Всем пока, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пейте хорошие дистилляты. С вами был Ян Калка, до новых обзоров. Всем пока.